Муртаза Фахриев из села Салы Судакского района уже 18 лет занимается пчеловодством. Он не только радует людей вкусным и полезным медом, но и использует этот продукт в качестве лекарства. Это лекарство назвали шуфа. В нем 5 компонентов. Пергам, это трутневое молочко, восковые крышечки, прополис, мед. Очень полезен. Он по сердцу, по легким, по организму работает просто супер. Вот еще одно лекарство. Настойка восковой моли. Тоже очень хорошо. Мы его попробовали. Вот 8 лет я уже занимаюсь. Просто этот пчелопродукт это супер. Личинка восковой моли настаивается на спирту. Мы сами не употребляем. Ни мы, ни я, ни внуки. Таблетки вообще не пьем. Все вот сидим на вот этом. Очень полезно для сердца, по легким работает хорошо, иммунитет поднимает хорошо. Год назад Фахриев занялся апитерапией, лечением пчелами. Как он отмечает, биополе пчел позитивно влияет на нервную систему. Этот домик называется апидомик. Мы его построили с другом. И лечимся. Вот пчелки отсюда залетают. Влетают, залетают, работают, в общем, снаружи. Внутри их нет. И вот у нас получается домик маленький такой, компактный, и получается 5 ящиков. Этот домик тоже очень мне нравится, он просто тоже супер. Получается биополе, в биополе находится человек. Там сделано так, что крышек нету. Сетка, и вот это все выходит в этот домик. Получается ингаляция просто тоже хорошая очень. Там есть вибрация и невидимые электротоки, что ли, скажем, потому что у пчелок есть волоски на спинке. Иммунную систему хорошо поднимает. Потом всякого рода женские и мужские заболевания, сердечно-сосудистая система, желудочно-кишечный тракт. Самое благоприятное время для посещения пчелиного домика с апреля по сентябрь, рассказывает Фахриев. Особенно пик получается во время взятки где-то июнь месяц. Там такой аромат и гул такой стоит. Просто человек вырубается и спит, отдыхает. Муртаза Фахриев уверен, пчелы – это чудо. Они создают продукт, содержащий лекарства от множества болезней. Это и профессия, и отдых. Это любимое дело. Я влюблен в эту пчелу. Приятно. Человек должен быть, вообще он должен нести добро. Добро друг друга, друзей любить. И вообще это салам.